Спасибо за поздравления. По поводу сегодняшнего матча было немножко жарковато. Тяжело играть, надо было себя где-то перебороть. Но мы готовились к этой игре, так же, как и ко всем остальным играм, которые мы играли в этом чемпионате. В первую очередь, это игра для нас самих, чтобы мы улучшились в чем-то ну и добивались каких-то результатов. Главный тренер пригласил на ужин, это уже после игры с шахтером было. Ну, поэтому сейчас, я думаю, разъедутся по домам, будут уже отдыхать в отпуск. Какие планы в отпуск, что будешь делать? Ну, не знаю, съезжу домой, все в Запорожье, а так на море никуда ехать не буду. Может, приеду сюда и буду тут работать на, на базе. Тренера нам показывали индивидуальные программы. И мы смотрели, они нам объясняли. Ну, там написано с 8 по 20, но еще сказали, что будет, ну, с 8 по 20 будет именно работа. 7 дней отдыха и потом работа. Но ну, еще будут там корректировки вносить, как, ну, какого числа нас соберут точно. И получилось то, что команда стала чемпионом. Я думаю, мы. За этот год выросли очень прилично. А лично в своем я так думаю, что мало голов забил в этом сезоне. Будем стараться на следующий сезон.